Дорогие друзья, в эфире программа «Подворье». И мы сегодня находимся, вот смотрите, вот здесь вот, это домики, в домиках живут пчелы. И сейчас они собираются на зимовку. Большинство пчел здесь уже коренные якутяне, потому что они родились именно здесь. Мы сегодня с вами находимся в царстве пчеловодском у нашего хозяина, пчеловода с огромным стажем. Это Евгений Поличко. Евгений, здравствуйте. Ну, пройдемтесь, вы нам покажите свое хозяйство. Пчелы сегодня укладываются на зимовку. Они спят или в каком Нет, они вообще никогда не спят. То есть они в таком полуанабиозе. Маленькая температура падает, когда падает температура ниже 10 градусов. Пчелы начинают сбиваться в клуб. Сейчас мы это дело покажем, как они в клуб сбиваются. То есть сбиваются в клуб и плотно сжимаются на нескольких улочках и в таком полусонном состоянии. То есть они готовы в любую минуту при повышении температуры, они готовы опять проснуться и ринуться в бой. То есть добывать пищу, выращивать расплод, в общем, строить светлое будущее. Скажите, а вот наши якутские пчелы, ну уже в общем-то якутские пчелы, да, они спят, ну скажем так, в таком состоянии, они находятся сколько? То есть вот сейчас у нас месяц октябрь, когда они постепенно прекращают свою активную деятельность, а когда они начинают уже просыпаться и проситься на волю? Ну, тут получается, что у них нет такого четко выраженного. То есть пчелы зависят от температуры. У нас происходит вся их жизнедеятельность. То есть летом происходит главный взяток в июле, в августе выращивают расплод на зиму. Пчелы, которые будут зимовать. Ну и постепенно активность угасает, потому что по ночам уже там температуры стремятся к нулю, днем тоже температуры падают. Ну пока до 10 градусов, вернее свыше 10 градусов температура есть, то пчелы еще летают, пытаются в любых условиях добывать пропитание, то есть ищут нектар, ищут пыльцу, таскают воду для выращивания расплода, то есть идет активная деятельность. А когда уже температуры ниже 10 градусов, там к нулю стремятся, уже прекращается работа, прекращаются вылеты, то есть происходит работа только внутри улья. То есть выращиваются остатки расплода, там все это прибирается, подбирается, досушивается мед, запечатывается, ну и так далее. То есть происходит подготовка в зиму. Матка перестает сеять засев. Все, пчелы, значит, начинают сбиваться в клуб, и в таком состоянии они будут находиться до тех пор, пока температура не поднимется. То есть, в наших условиях у нас получается это не числа с 20 сентября они перестают уже летать, массового лета нету, временами чуть-чуть вылетают. И вот считаем, в сентябре началось, вот октябрь это первый месяц, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март. Вот в начале апреля, то есть 6,5 месяцев, грубо говоря, 6,5. На 7-м месяце, в начале апреля, то есть подыскивается время, по погоде смотришь, расчищается тачок от снега, все вычищается, чтобы солнце светило и остатки снега подтаяли, потому что днем уже подогревает. Вот в этот момент, с 1 по 10 апреля, в этот момент мы их достаем оттуда, вытаскиваем, расставляем по местам, хорошенько утепляем, закрываем, и они начинают просыпаться, то есть они совершают очистительный облет, то есть полет в туалет, грубо говоря. Ориентировочный облет, маленько полетали там с полчаса, собираются в улей, то есть мы в этот момент добавляем корма, убираем там подморг, то, что за зиму накопилось, убираем, даем корма, опять хорошо утепляем, закрываем. И вот с начала апреля у них идет активная деятельность внутри улья, то есть они еще весь апрель, они не вылетая сидят там, там происходит замена пчелы старой на молодую, то есть пчела, которая перезимовала зиму, она постепенно отходит, на смену себе она выращивает молодую пчелу. То есть у них там есть мед, есть у них перга. Они из этого делают кашицу, и кормят пчел молодых. То есть к началу мая уже у них происходит смена пчел. Старые отмирают постепенно, падают на дно или там в литок выбираются.
а в улье остаются уже молодые пчелы. Ну и с начала мая примерно начинается уже такое активное. Они там вылетают, начинают вот первые тольники цветут у нас, с них пыльца идет, немного нектара. Ну и вот потихоньку там, где одуванчики, подснежники, то есть все это выходит. Все начинается в мае, начинается деятельность. Таким образом, зимовка составляет 6,5 месяцев. Сегодня у нас температура воздуха -7, -8. Да. И в это время пчелы у нас еще не совсем уснули. Так ведь? Ну, получается, семья семье рознь. Кто-то уже плотно сбился в клуб и сидит. Давайте мы Некоторые- покажем. Давайте посмотрим. Некоторые семьи еще им из-за большого количества, то, что пчелы много, им еще там тепло. Поэтому они еще Ну, который немного домик? шевелятся. Вот давайте вот мы картинка, вот 2 улья вот этих посмотрим. В каждом домике проживает пчелиная семья. Мгм. Сколько примерно это пчел? Ну, пчелы измеряются в килограммах, на килограмм приходится 10 тысяч пчел. В разгар сезона, то есть когда главный период, главный взяток, вернее, то есть там семьи вырастают до 8 до 10 килограмм, ну, у сильных пчеловодов и больше может быть. Но это величина такая непостоянная, она сезонная, то есть она сильно так варьируется, потому что на главный взяток пчелы очень много выращивают, пчелы знают, что главный взяток, запасают много кормов, пчела сильно изнашивается, постепенно отмирает, и осенью, в августе, то есть выращивается зимняя пчела, но в зиму ее идет немного, 4-5 килограммов где-то получается. Ну, все равно, все семьи по-разному, разные пчеловоды, разные методики, разные эти. Где-то бывает и 10 килограмм в зимовку идет, а где-то бывает и 3-4 килограмма пчел идет в зимовку. Ну, они распределяются по улочкам, то есть расстояние между рамок называется улочка. То есть в одном семья еще не совсем запряталась, а в другом совсем спряталась. Ой, они не вылетят? Ну, мы же, камера подойдет, сейчас мы ее откроем. Угу. Он направит прямо камеру сюда, снимет это дело. Не всё. покусают нас? С нашим Нет, она оператором? вылетает, она сразу коченеет, мороз же. Ну да. Так что нам ничего не угрожает. Верим на слово Евгению. Да, все, можно подходить сюда, Джулус, Поближе, ну давайте чтоб мы посмотрим. покажем. Вот, открываем. Ой. Вот смотрим. Здесь примерно сколько килограммов? Здесь килограмма 4. Вот улочки. У нас Мгм. здесь пчелы в улочках сбиваются. Вот они сейчас вот в таком состоянии. То есть они чуть-чуть шевелятся, ну, они уже температура низкая, то есть они не вылетают, как видите. Вот. Они нас слышат? Нет, они нас не слышат. Возле них можно кричать, хоть заорись, они это не знают. А вот когда, если стукнуть вот по улью, сразу же там тревога, сразу оттуда из литка вылетят пчелы. То есть они реагируют на резонанс, сотрясение какое-то, что-то, какие-то удары. И вот эту семью сейчас давайте глянем Хорошо. еще. Вот у нас Вот, снежок. в этой семье О. тоже так же. Вот здесь ничего нету, то есть, маленько пчелы не поместились сюда, то есть вот они последние улочки. А еще. если вот немножко вот как-то их потрогать нельзя, да? Ну, можете и потрогать, Не ужалят? да кто-то может и ухватить за палец, а кто-то нет. Ну я рискну. Но говорят, пчелиный, как сказать, Ужаление. ой, какая колесенькая, красивенькая пчелка. Вот они какие. Они еще вот так вот шевелятся, ползают, жизнь у них там кипит. А внизу вот то, что лежит, это уже... Это уже подмор, но это пчела, которая летом износилась. То есть сейчас вот идет отмирание тех пчел, которые работали. Они, во-первых, работали на медосборе, но те уже за август практически отошли. А это уже отходят пчелы, которые в августе выращивали расплод. То есть они кормили, они таскали все это дело, они перерабатывали сироп. То есть самые Зиму. такие работяги. Да, да. А в И- каждой семье есть матка, Да, в каждой семье. то есть матка. хозяйка, то есть глава этого семейства. Она где сидит? Она постоянно сидит в улье? Она не постоянно в вылетает улье, никуда? Нет, она никуда не летает. Ее кормят таким кормом, что ей не надо ни в туалет, никуда. То есть ее кормят маточным молочком. То есть она только производит яйца. То есть все вопросы в семье решают все-таки рабочие пчелы. Ну, номинально считается, что матка там, это за рубежом называют ее королева, там у нас матка. Ну, на самом деле она не является королевой, это просто как
Ну и как везде, короля играет свита. То есть матка вроде она идет, вот, да, я такая важная, но опять же она без семьи, она ничто. Ну, так же, как и семья без нее. Ну, матка, в общем, получается, это, грубо говоря, курица-несушка. Вот она засевает яйца, а пчелы рабочие, то есть они все регулируют. То есть, когда начинается то эти процессы, другие процессы, там пчела рождается, она первые 3 дня она чистит ячейки, потом она начинает кормить старших личинок смесью перги и меда, либо пыльцы и нектара. А перга это что? Перга это вот пыльца с растений, которые пчелы ее собирают, они ее смачивают маленько слюной, нектаром. У них корзинки специальные на лапках, вот они туда это складывают пыльцу и тащат сюда. Пока они ее тащат, вот есть такие специальные решетки, через решетку проходит, у него пыльца с ноги падает и в контейнер собирается. То есть пыльца, вот это пыльца. А когда она ее уже передает внутри улья приемщицы, приемщица тащит ее наверх, складывает в ячейку и становится на краю этой ячейки, лапками держится и головой утрамбовывает вот эту пыльцу. А так как она, значит, смочена нектаром и смочена этим слюной, и у нас в природе существуют дикие дрожжи, на растениях везде есть они в природе, то там начинается молочно-кислое брожение в ячейке, и вот образуется перга. То есть это такое кисло-сладкие, такая консерва, ну типа как сила сделают вот в траншеях. Здесь происходит такое же брожение. Это самый такой капиталь, называется пчелиный хлебушек. То есть это самое такое наилучшее Ценное питание самое. для зимы. Да, да. Пчела Майя. Да. Я сразу вспоминаю детский мультик. Это такая трудяжка. Скажите, они вообще отдыхают в какое-то время или они постоянно, у них идет какой-то вот такой трудовой процесс в этой семье? Нет, пчелы не отдыхают. То есть тут получается такая ситуация, что вот, допустим, в семье есть 10, 11 или 8 килограммов, ну, не суть важно, пчелы. Из них процентов 60-70 работают в гнезде пчелы. То есть это пчелы-приемщицы, молодые пчелы, которые кормят расплод, которые греют, там убирают, то есть совершают все внутренние работы. То есть в поле летает 30-40% пчел. То есть вот эти рабочие пчелы, они, допустим, целый день она летает, она собирает нектар, возвращается сюда в гнездо, то есть она прилетела, отдает нектар приемщице, приемщица растаскивает это по ячейкам, также воду она приносит, также она пыльцу приносит. То есть некий такой какой-то микрохолдинг получается, да? Да, То да. есть начиная это со сбора очень и заканчивая... сложное предприятие, которое руководится их внутренними законами. Там у них все это четко, пчелы по возрастам идут, переходят с одной работы на другую, но тем не менее они и заменять могут друг друга и так далее. Ну а пчелы рабочие, которые вот она целый день отработала и прилетает ночью, то есть они ночью в гнезде садятся на пол, упираются лапками и начинают махать крыльями. То есть идет поток воздуха, то есть надо высушить нектар. Нектар идет влажность 25. То есть они там, вообще не спят? вообще не спят. Вот то есть это она да. день летает, ночь она вот То есть машет производительность крыльями. труда у них выгоняет. КПД просто вот 200-300%. Да, Вот ну, бы так люди работали. у них и продолжительность жизни, то есть если так пчела считается, что она живет 40-60 дней номинально, то есть это вот с мая по сентябрь, то есть летняя пчела, которая работает непосредственно на медосборе, они вот живут 40-60 дней. То в период главного взятка, когда идет главный взяток, потому что пчелы в день притаскивают, ну, рекордное выражение, значит, до 30 килограммов, 34 килограмма есть в день нектара вот сюда, вот в этот улей, можете себе представить. То есть одна семья? Одна семья за один день может принести 34 килограмма. Ну, это, конечно, рекордный 34 килограмма? 34 килограмма нектара. И вот они его будут сушить. А дело в том, что в нектар же тоже попадают эти природные дрожжи. И его надо, вот сколько семья сегодня принесла, его надо за ночь высушить. Потому что, чтобы у него эта влажность упала хотя бы до 18%. Потому что иначе он забродит от природных И дрожжей. все труды на смарку? Все труды на смарку, да. Поэтому отдыхать времени нету. Они вот день пашут, ночью прилетают вот это самое, высушивают его. Потому что одни дуют, сидят так, чтобы воздух выходил из улья. Другие сидят так, машут, чтобы в улей заходил. То есть там вот такой вот круговорот. Если вечером спичку, зажженную клетку подставляешь, то потоком воздуха спичка тушится. Угу.
Вот так вы и проверяете, спят они или нет. Да. А вот Поэтому те, они живут, которые- вот главный взяток, они живут 20 дней всего, пчелы. О, Потому что она изнашивается, там, что там, 1/10 грамма, она весит, там, у нее крылышки истрепываются, волоски, это самое, то есть от такой работы она изнашивается. Почему, в чем и заковыка всегда получается, что надо главному взятку нарастить большое количество пчелы, то есть определенные мероприятия туда-сюда. А как они в семье регулируют? Вот ты будешь летуном, то есть те, которые вылетают, они выполняют самую тяжелую работу, получается? Или наоборот, те, которые трудятся внутри семьи? Самая тяжелая работа, несомненно, это летная работа. Это летать в поле и таскать мед, потому что это Самые может сильные быть, да, пчелы. это очень далеко. Они регулируют, у них по возрастам идет. Я вот начал говорить, что первые 3 дня она чистит гнездо, чистит эти ячейки, потом переходит на кормление старших личинок старшего возраста, то есть мед и перга дает им или нектар и пыльца. Потом 8-9 дней становится, выделяются, развиваются эти железы глоточные, она выделяет молочко, начинает младшего возраста личинок кормить. Потом она переходит в сборщицы, не в сборщицы, а в приемщицы, то есть принимает пергу, там, пыльцу, вот это нектар, растаскивает воду, убирает мусор, то есть у них вот такой вот до 20 дня они примерно доходят, с 20 дня они уже вылетают в поле. То есть каждая пчела, Проходит в общем, вот определенный такой цикл эволюционный, развития. да, цикл. Когда большая, сильная семья, полная, тогда у них происходит так. Иногда бывает, что там, допустим, что-то произошло, или матка пропала, или слабая семья, или еще, Пропала, это в смысле она вылетела и потерялась? Нет, это если, допустим, ее пчеловод случайно вот рамки проверяешь, и случайно ее придавил или рамку поднял. Вот то есть так она вот раз, погибла. она упала туда, то есть пропала. Она же уже не летает. То есть она может начать летать только когда они готовятся, пчелы, к роению. Тогда пчелы ее меньше кормят, потому что матка сама не ест, ее пчелы кормят. Она в этот момент худеет, и тогда она уже способна к полету. Тогда она может вернуться сюда. А так, когда она в своем этом, потому что она в 2 раза длиннее любой пчелы этой самой рабочей, она тяжелая, просто она не вернется, если ее уронило вот здесь. Или Нет, там ну а если придавило. вы сами ее как-то раз и подняли, нельзя? Ну, так? это если увидишь. А это пчеловоды вот неопытные, они обычно вот, начинающие там. Руки вы трясутся видите? туда-сюда. А вы видите? Ну, матку, допустим, конечно, если вы когда случайно поднимаешь. смахнули, Нет, ее поднимаешь, просто смотришь, определенно технология есть. Спокойно надо опустил рамку, оп, просматриваешь. В принципе, это, конечно, надо постараться, чтобы матку задавить. Но у начинающих это получается очень легко, потому что они грубо, неловко там рамки бросают, боятся, что там их ужалят, или их уже ужалила пчела, и начинается вот такая вот трясучка. Они нервничают, выделяется адреналин. Пчелы так же, как и собаки, чувствуют адреналин, и он им не нравится. И вот кто выделяет адреналин, тому и достается. Вот обычно гости. Люди в гости приходят на пасеку. Если вот вы боитесь, вы выделяете адреналин, вы так, как от собаки. Ну и, естественно, такому гостю всегда и достанется. то есть пчелы тоже могут ужалить? Ну, конечно, жалят тех, кто выделяет адреналин, так же, как и собака. Если вот собаку боишься, по улице идешь, то обязательно к тебе собака придется. Если ты не боишься собаку, то они же адреналин не выделяется. Скажите, как они летом вылетают и где они летают, где они собирают этот нектар? По огородам, вот у вас здесь в Мархе. Ну, допустим, если здесь вот лесок, там лесок, вот здесь овраг идет, там трава растет, огороды, вот в ту сторону, получается, тут 3 километра начинается уже лес, то есть Намцирский тракт, вот это самое дело. Ну, тут ситуация такая, то есть маленькая вот эта пчелка, 1/10 грамма, то есть ей для того, чтобы куда-то полететь, ей надо отсюда взять меда, заправиться, как легковая машина, чуть-чуть надо отсюда взять и полететь. Но это получается нерационально, то есть такое не допускается. Если так все пчелы будут летать, то они будут все эти запасы отсюда вытаскивать на летную работу. Поэтому вот они, допустим, солнце встало, температура поднялась выше 10, там, или если она была с ночи, температура поднялась. Есть пчелы-разведчицы в каждом улье. Их там 6 или 7, 10 групп может быть пчел этих. Эти пчелы-разведчицы разлетаются и ищут источник взятка. Источник взятка нашли, какие-то цветы, какие-то растения, что-то там цветет. Оттуда они набирают, возвращаются сюда,
И здесь начинаются пчелиные танцы. То есть Карл фон Фриш получил Нобелевскую премию за разгадку пчелиного танца. То есть это вот рамку поднимаешь, и на рамке вот они пчелами покрыта, значит пчелы занимаются своей работой, а на ней вот танцует пчела. То есть она выписывает вот восьмерки, такие трясущиеся движения, восьмерки, круги, и там показывает. Она показывает четко пчелам. То есть надо лететь вот на солнце туда, и надо лететь даже вплоть до метров, потому что проводились опыты, ставили кормушки на определенном расстоянии. То есть прилетала первая пчела, через сколько-то времени появлялась уже куча пчел и так далее. То есть они передают информацию вот этим своим пчелиным танцам. И получается, что вот разведчицы дают в улей информацию, куда надо лететь. Но их существует не один, допустим, подразделение, их 8-9 там. То есть вот рамку, когда поднимаешь, на ней вот смотришь, вот здесь одна пчела танцует, вот здесь вот другая пчела. Вот переворачиваешь, и на ней может быть еще одна или две. То есть вот уже здесь 4 источника, 4 пчелы показывают 4 источника разных, куда лететь им. Поэтому мед всегда получается разный. То есть рисуют карту. Рисуют карту, да. И вот в улье работают 8-10 там групп этих пчел. То есть каждая группа пчел летит на свой какой-то взяток, то есть какой им показали пчел. А по сколько примерно они летят? Вот, ну, группка? По 10 штук, по 20, по 100. О, ну такое никто не понял. Вот, ну вот как на рамке они существуют, вот, допустим, вот то, что пчела показала, она им дает всем попробовать. То есть они летят все вместе или как-то там с какой-то разнобой, очередностью? разнобой. Все, они знают, они посмотрели на нее, знают направление, и все, полетела. Одна группа туда, ну и тут получается так А же. вот пчелиный рой. Например, Ну. ты идешь, на тебя летит пчелиный рой. Что нужно сделать? Пчелиный рой. Пчелиный рой это когда пчелы там кучей собрались вот таким этим. Они не на человека летят, они летят, ищут себе где-то укрытие. А так вы имеете в виду, что если где-то пчелы Но там если летают? по пути у них ты попался, ну Ага. вот вы же находитесь в Мархе, здесь многолюдно, здесь Так. у вас соседи слева, справа. Ну вот я занимаюсь своим огородом, допустим, Так. и тут бац, летит на меня вот этот вот пчелиный рой, вот это семейство. Что мне Не, делать? они семейством не летают, то есть они все в разнобой. Вот, допустим, если так летом встанешь и вот так в небо поднимаешь глаза, и видно, что они как камушки вот так вот, они возникают где-то на расстоянии 3-4 метра. То есть людей они видите. не трогают? Нет, у них свои пчелиные дороги, то есть она вот здесь вот, допустим, раз. Они вот так над землей не летают между там ну каких-то то есть преград. на какой-то определенной высоте? Да, она пчелиная дорога, да, вот она взлетает и на высоте 3-4 метров полетела туда. То есть мы с ними никак не То есть ни пересекаемся. животным, ни коровам, допустим, они, ну тем более уж собакам, они никак докучать не будут. В основном, да, когда главный взяток, когда все в порядке, когда это. Ну, когда бывает пчеловод неопытный залезет, или пчелы там Мгм. эти гибридные пчелы, то есть помеси злые там это самое, или там среднерусская. Ну, в общем, есть нюансы, когда пчеловод раздразнит их, и тогда пчелы просто обозлятся, начинают летать по всему этому, и тогда всем достается. И курицам, и голубям, и собакам, и лошадям всем достанется. А вообще-то, вот, допустим, Ну как нет, вот у а нас- если сбежать, они как-то свой гнев вот так вот у них поостынет, они забудут, или они все-таки пока своего не добьются, они не успокоятся? Ну, это зависит от пчел, собственно. Если, допустим, есть помеси пчел, там подходишь там за 50 метров, вот ты уже в облачении подходишь, они уже дын-дын-дын-дын бьют. Когда вот, допустим, вот у меня пчелы дальневосточка, я летом работаю вот в одних шортах, ну, рубашка, чтобы не То обгореть есть они на очень солнце. спокойные. Спокойные, да. Это все зависит непосредственно от пчелы и как будешь работать. Можно убежать. А от вот, чего это допустим. зависит? От чего зависит? Да, ну почему вот одни злые, вы говорите, а одни вот такие вот добродушные, как все дальневосточники? Ну, пчела, получается, когда чистопородные пчелы, то есть это раньше было такое чистопородное, то есть по местам их проживания и где пчелы образовались, то есть они вообще изначально добродушные. Ну, относительно добродушные, потому что все равно в природе же отбиваться им надо от всех, там врагов много, и медведи, и куницы, там, и кто там только к ним не лезет, все равно они это самое, должны отбиваться от них. Но, тем не менее, то есть, когда человек разводит пчел, то есть он себе отбирает на развод пчел тех, которые нормальные, с которыми можно работать, не такие, которые злюки. Ну, а потом бывает, когда люди начинают, всякие умники, оттуда привезти ту пчелу, потом ту пчелу, когда собственные познания пытаются заменить волшебной пчелой, что я привезу тех пчел, а они будут
сами все делать без меня. Ну, такого не бывает. Ну, и вот он привез одних пчел, а у соседа другие пчелы. Начинается вот перемешивание и так далее. То есть пчелы вот из-за этого становятся злые. Ну, и надо понимать, что когда период главного взятка идет, когда есть корма в природе, тогда пчелы добрее в целом. А когда, допустим, весной или осенью кончился взяток, то к ним уже, ну, надо понимать, когда лезть и в какое время. То есть, если лезть утром или поздно вечером, когда все пчелы здесь, то, естественно, шансов получить больше, чем когда днем все на вылете, большая часть пчел, остальные здесь. В зимнее время как вы их кормите? В зимнее время их не кормят. То есть их могут кормить, ну, если что-то произошел какой-то форс-мажор осенью и не получилось кормами, что-то вот такое там. Тогда их зимой можно подставлять сироп или в банках там давать, но это на крайний случай, то есть это история другая. А вообще-то у них вот оставляется им на рамках, оставляется их мед, их перга, то есть это их корма. И им хватает вот на этот период, в который они не такие активные. Да, То да. есть буквально Оставляется вот, как вы сказали, 25 килограмм. Ну, в гнезде это где-то килограмм 15. Зимой они, если они в зимовнике находятся, то есть в месяц они съедают, ну, по разным там источникам 700-800, ну, килограмм максимум. То есть вот на зиму им надо вот 6 килограммов меда. А вот весной, когда уже в апреле выставляешь, начинается развитие. То есть тогда они начинают усиленно по 3-4 килограмма за месяц, потому что они сами питаются, расплод надо кормить, температуру поддерживать в этом. То есть температуру как поддерживать в улье? Они же разгоняют температуру 36 градусов, чтобы расплод выращивать. Значит, чем выше температура, тем больше надо топить печку. Печку топят, значит, и едят мед, и вот у них грудные мышцы, то есть они, есть пчелы-грелки, у них грудные мышцы от крыльев отсоединены, то есть они не летают, просто грудные мышцы работают. И вот они разогреваются именно пчелы-грелки. Зимник вы отстроили, да? Да. И в этот зимник вместятся все ваши вот эти домики. А мы можем посмотреть ваш зимник? Можем посмотреть. Так, вот смотрите, вот зимовник, простое сооружение, просто утепленное. Вон стеллажи. То есть я сюда заношу пчел и расставляю их по стеллажам. Обыкновенно утепленное полистиролом, каркас и так далее. Вот рамки. Не отапливается? Отапливается. Температура какая должна быть здесь? От 0 до 4. Вот терморегулятор, вон там масляный радиатор стоит. Вот здесь это все дело управляется, то есть оно само включается, выключается. Вот рамки заготовлены, это вот для молодых пчел вощина. Это каждый год вот эти рамки, на каждую семью надо 10-15 новых рамок. И пчелы каждый год их отстраивают, и получается сотовое хозяйство таким образом и хранится. Сколько у вас ульев здесь вмещается? Сюда можно 100 ульев занести. Но у меня как бы еще не возникало больших размеров. Ну, а если что, то можно еще потесниться, то есть еще как бы поплотнее поставить. Те, кто любит мед, нужно его покупать у наших пчеловодов, у наших пасечников. И вполне возможно, что кто-то из вас заинтересуется этим интереснейшим занятием. И кто-то, возможно, станет пчеловодом. Pum